Днями міністр закордонних справ Польщі пан Сікорський натякнув, що він не проти того, аби Україна використовувала зброю від західних партнерів для ударів по цілях на території Російської Федерації. Якщо дослівно, то в інтерв'ю він заявив, що росіяни завдають ударів по українській електромережі, по зернових терміналах і газосховищах, і по цивільній інфраструктурі. А російська операція проводиться зі штабу в Ростові на Дону. Тож, звісно, кремлівські щури, как только это почули, почали волаты. Почему считаем, что идея Секорского, конкретно его предложение, приведет к ядерной войне? Странное заявление. Он разрешил понятно, что не он разрешает, но тем не менее, он предложил нанести удар по Ростову. Но ведь когда они бьют по Белгороду, мы не наносим Украине стратегическое немедленное поражение. Изменилась мы в этой связи ситуация. рассуждаем на тему того, что по очкам очень сложно, и жертв будет много. Хотелось бы, чтобы нокаут. Так, а что нокаут раз, это что? Еще раз: когда бьют по Белгороду, это как бы нормально. А вот Секорский предложил по Ростову и мы возбудились. Дело не только Нельзя в Ростове. не Он по Белгороду, ни по Ростову. Речь идет о массированной атаке дальнобойными. Э, ракетами. Это не одна, не десять ракет. Речь идет, возможно, о сотнях ракет, которые ударят по территории России. То, что они устраивают с Белгородской областью, уже давным-давно заслуживает нашего массированного ответа. Не, ну вы это слышите? Скобеева в Котре пробила дно, заявивши про массованный удар по Украине. Можно подумать, раньше то таких ударов с боку не было. Насправді ж таким чином пропагандистка не лише натякає на те, що росіяни будуть бомбити наші міста і далі, а знову намагається виправдати їх. Мовляв, це просто буде відповідь на погрози в бік Росії. І додає, як нейтральна Швеція здала своїм шестеркам дуже щедрий подарок. Передала так называемые АВАКСы, самолеты дальнего радиолокационного обнаружения и управления ASC-890. Это, конечно, не российский А-50, но очень существенное усиление воздушной группировки ВСУ. Кто будет управлять шведскими самолетами, наверное, объяснять вам не стоит. Летающие радары ACS-890 способны обнаруживать воздушные цели на расстоянии до 450 километров для понимания от крайней северной точки на границе Украины до, например, Тулы ровно 450 километров. Ну а в 16-х на Украине может оказаться как минимум 84 штуки уже этим летом, в июне. Плюс еще 10 на запчасти. Перелома, понятно, они не внесут, но бить по приграничным районам смогут. Глава Министерства иностранных дел России в этой связи заявил, что отправку F-16 Москва будет воспринимать как сигнал в ядерной сфере. Ведь истребители под своими крыльями могут нести ракеты с тактическим ядерным оружием. Ось так вот. Так, в кого там агония, а? Давайте же послушаем, что с того привода заявил главный кин Путина, Лавров. Они поняли, что их цель не допустить усиления России, сдерживать Россию, а то и, они, знаете, всерьез разговаривают о том, чтобы Россию деколонизировать, по-русски расчленить. И у них это стратегическая задача. Поэтому, когда мы показали, что мы не будем с этим мириться и что мы не позволим использовать Украину в качестве прямой угрозы и нашей безопасности, в качестве инструмента уничтожения всего русского на исторических русских землях, когда они это поняли, они стали принимать вот такие решения. Как я понимаю, эти разговоры отражают ну, где-то безысходность в определенном смысле. Понимание, что обычными Чесними средствами, которые употребляются, применяются в международном праве, даже во время боевых действий, они не достигнут своей цели. И, ну, в общем, как-то похоже на агонию. Чесність, міжнародне право, він серйозно? Та звідки терористам і вбивцям взагалі знати, що це таке. Вони не мають до цих понять ні найменшого відношення. Але, як бачите, продовжують підло брехати. Цель была изначально сделать из Украины, они этим занимались два с лишним десятилетия, если не 30 лет сразу после исчезновения Советского Союза, цель была в том, чтобы уничтожить все русское, начиная от языка и кончая влиянием на этой территории, которую они хотели забрать себе. Там же планировалось создание военных баз и на Земле, и на Азовском море, кстати сказать. Ну и, конечно, на Крым они смотрели с большими претензиями. Поэтому планы такие были, и они на это рассчитывали. Но, как всегда бывает, когда не они... будет русского медведя, наш народ сплотился. так, московити дійсно згуртувалися та для того, щоб знищити українців, але продовжують нести ахінею про загрози з боку колективного заходу, про бази НАТО та небезпеку, яка очікувала б на Росію, якби вони не почали масштабну війну. Тож вони і почали когось там звільняти і захищати. От тільки питання: кого і що, якщо вже навіть самі пропагандисти не приховують, що після них нічого не залишається, що теж треба відметити, що ми э, освободили роботі ну, на ну на запорожському направленні. Правда, там уже говорять нічого, э, там уже ніякого э, названня одне названня, да. А попри ось такі заяви, рупори Кремля продовжують стверджувати, що прийшли нас визволяти. Бо маразм на болотах міцніє, а шизофренія путінських посіпак прогресує і звільняють вони нас насправді від мирного, спокійного і звичайного життя, але як завжди, брешуть.